Я вот краем уха слышал, что был такой богослов, а вы написали целую монографию. Почему все-таки вы на него обратили внимание? Целую книгу ему посвятили. Он действительно настолько великий был, сыграл важную роль в истории. Милости Всевышнего, да, удалось про этого человека написать целую книгу. Причиной этому стало то, что я сам из Буинска, там рос. Земляк? Земляк, да. Учился в Мадресе Буинском, где он долгие годы преподавал и руководил. И вы тоже там преподавали? Да, и да, так сложилось, что я тоже там... Продолжатель его дела, можно сказать. 6-7 лет там работал и руководил этой Мадресе, где-то больше 5 лет. Вот. И будучи молодым, я уж с своего деда Абдуль-Малик Бабая слышал про это Мадресе, что там были выдающиеся ученые, руководители, там много получили знаний известных людей татарского мира. После окончания школы я поступил в педагогический университет, исторический факультет, потому что мне нравилась история. Ну, да. И там разные темы дают в качестве курсовых работ, дипломных работ, там средние века истории, там Европы, России, там Древней Греции. Но я думаю, зачем это мне история такая древняя совсем, да? И она вообще никакой пользы не имеет для моей местности, где я живу. И тогда вот попросил своих преподавателей, можно ли взять вот историю родного края. Вот мне интересна история Буинского Мадресе, мечети города Буинска, вообще история города Буинска. Да, конечно, можно. И они прямо мне с удовольствием помогали. Я написал хорошую курсовую дипломную работу. Это какой год получается? Это вот годы, когда учился в университете педагогическом. Это получается 2007 год. То есть, получается, вы почти 15 лет шли к этой книге? Да, это книги шел. Когда работал над курсовой дипломной работой, получалось, я очень много материалов нашел про деятельность Буинского Мадресе, и также нашел сведения о Нур-Вали Хасане. То, что он был таким выдающимся богословом. Даже общаясь с старожилами, еще были в то время пожилые люди, они рассказывали про этого человека. Что то есть они видели его, да? Они сведения передали, потому что уже 4 поколения прошло его с 1919 года, когда он умер. Вот. И даже так повезло, что фотографии появилась, пожилые объяснения, где он похоронен. И вот по крупицам так начал собирать книги. То есть материалы. Могила сохранилась? Да, сохранилась. И после окончания университета я уже эту дипломную работу хорошую издал в виде книги. Да, и вот это первое упоминание, получается, о Нур-Вали Хасане там было. Но до этого еще несколько историков, они начали попытку изучать, потому что я тоже на них опирался, их приводил как в качестве основы. Да. И дальше уже я поступил в аспирантуру, и дальше также продолжал. То есть погружение все глубже и глубже, да? Вот по крупицам они собирались материалы, и еще больше материалов собралось, когда я уже работал директором Буинского Мадресе, и тогда уж там много приходилось общаться с пожилыми людьми особо, и даже нашлись его книги, и более качественные фотографии, что на обложку, да, попало. И уже когда я поступил в докторантуру и начал работать в Казанском федеральном университете, Институт международных отношений, там появилась возможность отдельно посвятить работу, исследования Нур-Вали Хасанова. И тем более этому еще способствовал, я поступил в докторантуру Казанского федерального университета, параллельно писал докторскую диссертацию, она посвящена мне повседневной жизни мусульманского духовенства среднего Поволжья. Я посмотрел, очень интересная тема, я думаю, дальше поговорим тоже о ней. Благодарю. И вот как раз параллельно я этой докторской работал и параллельно писал книгу про Нур-Вали Хасанова. И чтобы найти сведения, какие есть источники такой истории, я все просмотрел. И очень благодарен тем людям, которые подсказывали, здесь посмотри. И особенно своим наставникам, историкам, которым непосредственно работал в Институте истории Мурджани, тоже с ними. То есть я очень благодарен ими подсказками, то есть эта среда, она мне очень помогла. И мы смогли, получается, максимально найти сведения о нем и найти его, перевести несколько его трудов и в виде книги, в общем, издать. А все-таки, да, то есть Нургали Хасанов, да,
ну, мы как обыватели знаем о том, что начало 20 века это условная борьба, то есть как бы так уж упрощенно джадидизма и кадимизма, да? Он как относился, к какому он был течению относился и вообще относился ли и к этим процессам, какое место он занимал? Действительно, вот это конец 19-го, начало 20-х, это был переходный период с такой традиционной уклада жизни на уже более новый буржуазный уклад жизни. Вот этот переход как раз вот два идеологии появились в татарском обществе, это джадидизм, кадимизм, и они оба хороши, в принципе, но вот, каждый имеет свои как бы плюсы, вот, и минусы тоже, естественно, как бы. Нургали Хасанов, как бы, будучи таким богословом, он всегда придерживался золотой середины. То есть он считал, оба этих идеологии хороши, надо использовать как-то умеренный вариант, чтобы не уходить в крайности. То есть, естественно, понятно, что академизм он уже отжил, как бы уже не надо так охраняться, жить в таких закрытых общинах. И джадидизм тоже, как бы, не надо всему миру открыться, там полностью как бы сливаться, там алкоголь, еще вот эти. Да, вот такой средний путь надо выбрать, и он как раз об этом и говорил, писал, и в книге об этом хорошо отражено. Да. Ну вот я просто, листая книгу, наткнулся на фотографию Стамбульской мечети и вижу, что он, оказывается, встречался с турецким султаном даже, да, то есть. А вот расскажите мне вот этот эпизод из его жизни, очень интересно. Действительно, Нургали Хасанов, он был в хадже в 1906 году. В этой поездке он сперва посетил Стамбул, и во время этой поездки он встречался с очень многими суфийскими наставниками, политиками, учеными того времени. И вот общаясь через, большей части через суфийских наставников, он вошел в окружение султана. И султан Абдуль-Хамид, он был тоже необычным, последним, можно сказать, независимым султаном Османской империи. Он проникся очень большим уважением Нургали Хасанову. И он, как бы, видимо, спрашивал сведения из России, кто он, этот человек. Ему ответили, что он действительно как бы, один из выдающихся ученых, богослов России, много внес силы для развития ислама, просвещения. Получил награды от Николая II, там, золотой и серебряный медаль за усердие. То есть ему, видимо, такие сведения дали, он после этого еще больше проникся уважением Нургали Хасанову. И тогда он больше месяца он гостил у себя в доме, в дворце практически. У султана, да? У султана, да. Я подарил ему высшую награду в мусульманском мире, это орден Османия первой степени. И еще подарил хадж. То есть, оплатил, да. Нургали Хасанов не на свои средства поехал, а на средства султана, и причем правительственной делегации. То есть, очень это была удивительная поездка. Весь этот его, где-то 9 месяцев он находился вот в этой удивительной путешествии, поездке. И после этого, как оттуда он вернулся, написал книгу на арабском языке. И даже отправил султану несколько экземпляров. Он ответил приветствием, благодарностью. То есть сюда они шли письма. Вот. Такая удивительная история была с нашим героем, скажем. То есть из простой буинской деревни, далекой, да, и человек попал во двор целой, там, императора целой империи, да? Да, и получил такие высокие как бы, уважения. Ну, вы, кстати, вот сейчас упомянули суфийский наставник и суфизм, да, то есть он, получается, шейхом был, Нургали Хасанов. Ну, вот этот момент тоже не могли бы раскрыть? Да, действительно, мы все понимаем, что традиционный ислам, он неотделим от суфизма, то есть это часть ислама. Поэтому в традиционных мадресе и вообще в Средней Азии, в Арабском Востоке, там везде в программе обучения вместе с религиозной дисциплиной была и наука тасауф, то есть обучение, это искренность вот этому. И вот Нургали Хасанов, отец был ишаном известным, у него он сколько-то воспитания получил в этом направлении. И после того уже как бы в Средней Азии он стал духовным наставником. То есть он продолжил обучение в Средней Азии, в Бухаре, наверное? В Бухаре. У него был 3 известных у него наставника было. Один вот в Бухаре. Имена назовите как? Именно один из них был, сейчас скажу,
Один вот Бухари, имя сейчас не могу вспомнить, но с местностью Бухари, Малик Бухари, по-моему. Миян Малик Бухари, первый его наставник. Второй был Наджмиддин Астрахани, то есть известный такой наставник был в Астрахани городе. И третий его наставник это Зайнулла Расули. То есть он был, получается, на Накшабандийском тарикате разные ветви, он все их получил. И вот уже приехав обратно сюда, в Буинск, он уже стал таким, ну не только ученым, как руководителем, но еще и духовным наставником. Вот мы знаем, Марджани тоже был духовным наставником, но он не вел эту, не воспитывал муридов, он больше как бы работал с учениками, просвещением, писал книги, то есть занимался просвещением. Вот Нурвали Хасанов он как-то смог совмещать все обучение. Ну, я думаю, большей частью он больше внимания уделял обучению, то есть распространению знаний. Потому что... Ну, у него, видимо, мюриды, ученики тоже были, да? То были, есть да. Большая община у него была? Я думаю, не такая большая, но было. Потому что это очень много времени занимает, чтобы большой общиной управлять, заниматься. Он больше занимался в мадресе, обучением шакирдов. То есть у него выдающиеся шакирды вышли. Вот Хахады от Васи, допустим. Вот это его ученик. Личность, действительно. То есть там более 15 таких видных татарских деятелей, то есть 2 депутата Государственной Думы, писатели, поэты, журналисты, общественные деятели. То есть там много людей у него получили образование. То есть его знания передавались разными путями, через разными методиками. Понятно. То есть это действительно достоин уважения такой человек. Вот только вот в советские годы в связи с политикой атеистической, его имя уже как бы забылось. Да, вот слава богу, сейчас уже мы вспомнили о нем. Да, ну вот вы про советские годы сказали, я вот как бы смотрю там его биографию, он умер в 19 году, да? Он как бы своей смерти, не своей? Своей смерти, да. А как он вот революцию встретил, гражданскую войну? Ну, Нурвали Хасанов, он был, как и все духовные деятели, они были патриотами России, страны, вообще в целом для них была как бы стабильность важнее всего. Поэтому они были противниками революции, всяких смут. И, естественно, это потеря такой, смута, приход к власти большевиков. Сейчас мы уже понимаем, это были бандиты, потом уже они стали нормальными. Как бы, история. Ничего не поделаешь. То есть, естественно, он был противником всяких этих смут, таких неспокойствий в стране, потому что революция привела к страшным последствиям, да, много потери, крови, гражданская война. То есть это обнищение полной страны, разгром, это развал. То есть это ни к чему хорошему не приводит революция, как мы поняли. То есть надо внутреннее реформирование структуры, системы, скажем так, улучшение страны. Не путем революции, кардинальных изменений, да. Вот. И он как раз вот перед гражданской войной умер, так благополучно смог, скажем так, своей смертью. Да, то есть он не пострадал от репрессий? Да, сыновья пострадали, потому что все их имущество отняли, их всех выслали, они умерли в 1937 году. Даже стреляли, да? Да, одного расстреляли, один умер от сердечного приступа, потому что постоянно его пытали, как бы допрашивали. То есть на допросах погиб, да? Да, вот примерно так. То есть он сердечный приступ, пришел домой и просто вот так. лег. Понятно. Ну да, то есть как бы интересная величина. А труды он после себя оставил, помимо рассказа о поездке в Стамбул. У нее есть известный Рисалят ан-Нурия, такое произведение, посвященное трудам Марджани. То есть он защищает его идеи. Она более такая полемистического характера, они как бы... На арабском, да? Да, чисто на арабском языке. Он известным таким богословом, идеологом академизма Мухаммедом как раз. Да, они, видимо, спорили насчет трудов Марджани. Вот как раз он, посвящая защите мнения трудов Марджани, он как раз этот труд и издал. Еще есть у него несколько учебников по арабскому языку, по морфологии, также по фикху и по суфизму тоже. То есть эти труды, они не такие объемные, но они небольшие труды. Еще есть газетные статьи, где он публиковал о своем мадресе, свои мнения какие-то. То есть при мадресе была газета?
Нет, он издавал газеты о деятельности буинского мудресе, то есть, ну, статьи, вернее, о деятельности мудресе, там порядок внутренний, как он воспитывает. А в каких газетах публиковался? Вакат, Байнер-Хак. Ну, то есть такие консервативные, ну да, популярные газеты. Ну, приблизительно как бы величину мы поняли, понятно, чтобы погрузиться, надо обязательно книгу прочитать, да? Да. Ну, государство, то есть, очень его уважало, местные власти его очень почитали, как бы его слово было как бы таким весомым, потому что он сыграл большую роль вот в спокойном проживании местного населения, то есть всяких от смут он как бы сумел избегать и тем самым воспитывать своих прихожан. Да, то есть он сохранял стабильность в регионе, причем вот, нравственного воспитания, морального, то есть просвещения, вот это все. Ну, понятно. Ну, поэтому государству властям это очень было тоже на руку, да? Да, и поэтому наградили, я думаю, такими большими орденами. Ну да. Но вы как бы в самом начале беседы упомянули про свою кандидатскую же, да? Докторскую. И я посмотрел, то есть это по сути такая популярный жанр повседневной истории, да, то есть как бы вот сейчас вот набирает популярности в исторической науке, и вот там я посмотрел, вы там описываете внешний вид имамов, одежда, там, ну вот, все-таки, если так погрузиться вот на 100 лет назад и посмотреть на духовенство там, вот рубежа веков, кто это был среднестатистический имам и чем он занимался? Как его жизнь, порядок дня был условно? Действительно, до революции татарское духовенство мусульманское, она была как бы высшим слоем общества, интеллектуальной элитой. Они играли важную роль в развитии народа, его сохранении культуры и развитии просвещения. Их роль была огромной. И мусульманское духовенство, ну, они были идеологами, по сути, татарского общества. Элита, да, интеллектуальная. Интеллектуальная. И вот сейчас уже популярный жанр – это повседневная жизненная история, то есть изучать историю через вот такие, через одежду, через питание, через общение, через характер человека, через чем он занимался ежедневно, вот такие вот с мельчайших деталей прийти к большему, то есть в целом системе. Я так понимаю, именно западная историческая наука на этом и строится, да, чтобы вычислить там условно, сколько зерна они зарабатывают и могут ли у них есть свободное время исходя из этого, да? Да, то есть большое она состоит из маленьких. Да. Вот, когда изучаешь маленькие, объективная картина выстраивается. То есть поэтому и вот какая картина получается? Кто вот он имам? Удивительная картина выясняется, что татарский мулла, приходской имам, он был лидером, во-первых, деревни, общины. У него было очень много обязанностей, на него возлагалось. Это руководство коллективными молитвами ежедневные, выполнение обрядов на домах своих прихожан, обучение детей прихожан, то есть основам ислама, вообще начальным знаниям. Также он был медиатором, то есть в этих бракоразводных делах, то есть они способствовали тому, чтобы семьи сохранялись, то есть еще и у них была еще обязанность ведения вот этих метрических книг, то есть они как ЗАГС, да, обязанности ЗАГС выполняли, то есть они писали, кто родился, кто умер, кто женился, кто развелся, то есть все эти обязанности они выполняли. И кроме этого на них еще местная власть имела определенную силу, то есть они должны были какие-то вот постановления местных властей там, разъяснять населению. То есть, там переписи, я помню, скандалы были. Какие-то эпидемии бывали, какие-то инфекционные заболевания, то есть они должны были как-то вот разъяснять население, как себя вести в этой ситуации. Помимо этого они встречались со своими коллегами еще, поддерживали связь с соседними приходами. И еще были среди прихожан споры, какие-то разногласия, то есть они были как-то теоретически судимы, то есть, и еще наследство в то время делилось по нормам шариата, то есть государство, там было законы мусульманские, которые вот мусульманам было возможность по своим правилам разделять наследство, они как раз и участвовали в этих разделанных актах, составляли их и помогали населению. То есть, как видим, обязанностей было очень много у духовенства, и они жили за счет пожертвований прихожан,
и служили, по сути, и выполняли огромную роль. Ну, как у обывателя сразу возникает вопрос, а сколько они зарабатывали, ну, по сравнению там, с другими земляками? Да, действительно, этот вопрос интересен. Ну, естественно, в сельской местности эта сумма была небольшая, потому что ну, это местность сельская, да, духовенство половину зарабатывало на сельском хозяйстве, то есть имели там свой огород, свою землю, там они, то есть доходы они оттуда получали, а остальное уж пожертвования. А в городской местности там ситуация другая была, то есть там были очень много состоятельных купцов, которые уже содержали более достойных своих руководителей, они могли до 1000 рублей получать доход, да, то есть... 1000 рублей, это если на наши деньги, это сколько? Это много, довольно-таки. Ну, условно, сколько коров можно было купить, за сколько? Ну, считается, что 4 рубля это конь стоил от того времени. И 1000 рублей. Ну, Нормально так. это 1000 рублей получал у нас это марджани. То есть это В месяц? Да, нет, не в месяц, в год. В год, выдохнули. Год. Яцус. То есть, а по остальным поменьше, естественно, там у кого-то там 150 только, может быть, что выходило, это у сельские муллы. А в городах где-то до 500 доходило рублей, ну, уже марджани 1000 рублей. Ну, величина, да. Величина, действительно. Но в городе помогало то, что еще вакфное имущество было, то есть у каждого прихода мечети было такое недвижимое имущество, которое они сдавали в аренду, там какой-то магазин или что-то. Лавки там. Лавки были, да, земля в аренду давали. Еще в банке счет может быть какой-то процент, а процент содержались. Как процент, это же не харам разве? Ну, в то время, видимо, разрешалась такая то есть была там особенность. Проще относились к этому, Да, проще относились. Ну, там, видимо, еще на правильном направлении использовались эти деньги через банковскую систему, да, видимо. Вот такая вот разница, да. И еще дополнительно духовенство, она же не только религиозной деятельностью занималась, параллельно она получала доходы от того, что она преподает, то есть от преподавательской деятельности тоже как бы пожертвования давались отдельно. И некоторые муллы еще занимались там кто-то ремеслом каким-то, да, кто-то немножко торговал, кто-то там делал какие-то изделия, продавал. То есть вот они жили очень, в принципе, жили не богато и не бедно, то есть где-то среднего состояния. Они, средний класс такой. Средний класс, да. То есть, ну, хорошие прихожане, они, конечно, не допускали того, чтобы их имам бедствовал, да, они старались чем помочь, что у них есть. Хоть там хлебом помогали, чем как бы, ну, они содержали условия. А вот попасть в средний класс всем любой мог, или как? Или это все там наследственно уже династии формировались? Да, вот и самое интересное, до революции татарского общества считалась профессия имама, муллы самой престижной. Все стремились попасть в этот благополучный класс такой, да, относительно стабильной жизни, да. Поэтому в медресе очень много учились молодые ребята, чтобы в будущем стать имамами. Ну, естественно, не все они могли стать. И туда попадали, естественно, в первую очередь по династии. То есть вот такие были династии древние от отца. То есть они передавались вот эти места. Оберегали эти места вообще, да? Да. И так и формировались династии мул. И самое интересное, вот этот класс духовенства, они старались своих детей выдавать за детей других мул. Да, других мул. То есть формировалась такая клановость. Каста такая. Да, необычная, да. И для простого жителя было вообще выдающейся радостью, когда его вырвался, что ребенок там. Я тоже ребенок, человеком стал, да, типа. Да, женился на там дочери муллы, это было вообще. Это прямо вот победа. Да. То есть получается, человек стал самым известным, популярным и состоятельным. Ну и деньги появились деньги. Да, удивительно. Понятно. И надо сказать, ну, государство не помогало духовенству, хотя она там обязывала. А Оренбургское собрание, наверное, государство оплачивало, нет? Там муфти зарплаты? Да, это верно говорите, что духовенство, духовное управление вот этот мусульман, который находился в Уфе, штат полностью обеспечивался государством, содержание, а вот ниже, вот, средние, низкие уровни духовенства, она уже как бы жила за счет пожертвований. И, естественно, какое состояние было у прихожан, такое у них было. Чем богаче деревня, тем ты лучше в жизни устроишься, получается. Все верно. А я вот в оглавлении вашей докторской увидел, что
там такая главка есть, миссионерская деятельность. А вот как оно проходило? Я так понимаю, Российская империя – это православное государство, где, в принципе, обращение, скажем, православного человека в ислам карается уголовным законодательством. И кому они объясняли, как эта миссионерская деятельность проходила в условиях Российской империи? Действительно, Российская империя была православным государством, она прям прописана была в законодательстве. Самодержавие, православие и народность. Народность, да. Такая идея. И государство запрещало мусульманскому духовенству и другим верованиям вести пропаганду своей веры, чтобы не совращать их от православия людей. Да? И это каралось очень жесткими наказаниями. То есть выселяли людей, там большие сроки давали. Вот, но тем не менее мусульманское духовенство находило пути такие более мирные, какие через людей, через прихожан действовали, они объясняли веру все равно. Тем более, вы знаете, до революции произошло уже насильное крещение, после завоевания Казанского ханства, на 250 лет это насильное крещение шло, и вот часть татар было насильно крещено. И вот чтобы эти люди тоже снова стали мусульманами, мусульманское духовенство тоже сыграло, очень большую роль сыграло в этом плане. И, естественно, до 1905 года им запрещали уже тем крещенным татарам, уже их поколению, переходить обратно в ислам. Представляете, законом было запрещено. Они не ходят в церковь, они все мусульманскую веру исповедуют. Но им запрещено было переходить в ислам. Формально перейти нельзя. Формально было перейти нельзя. И вот ими всегда работали мусульманское духовенство. И параллельно еще духовенство работало с местными народами. Вот были у нас тут чуваши, черемисы, финно-угорские разные народы. То есть, да, они вот рядом жили, у них тоже та же судьба, как у татар, в принципе, в то время была. И они очень свою веру объясняли, рассказывали. И вот часть их тоже приняла ислам, небольшая часть, но все-таки приняла довольно-таки ислам. И вот в 1905 году, наконец-то, Николай II издал свой манифест известный. О свободе веры. Да, о свободе веры, и потом все спокойно перешли в мусульманство. Там уже то есть массовое падение из православия произошло в ислам. Да. Там уже не каралось законом, то есть это было уже, как сейчас, вот свобода вероисповедания, хоть какую вероисповедовать, твое дело. Вот, в этом вот они большую роль сыграли. Надо сказать еще, мусульманское духовенство, она было антимиссионером. Они, православные миссионеры, пытались насильно навязывать ислам или разными путями, пряником тоже, деньги давались. Христианство хотели навязывать татарам. И вот система образования у татар была так выстроена, что, будучи муллы, они уж еще готовились при медресе быть антимиссионером, то есть противостоять, полемизировать, противостоять этим нападкам православным. И в этом тоже они сыграли важную роль. Потом уже вот эта система поменялась постепенно, уже отпала целесообразность того, чтобы готовить антимиссионеров против. То есть там уже больше занимались своим религиозной деятельностью, связанной с общиной. Я вот увидел тоже, как обыватель, интересно, лечение молитвами, ишкеру, я так понимаю, это экзорцизм, то есть это, так понимаю, тоже главное, одно из занятий наших имамов, да? Как это происходило, что это было? Действительно, вы знаете, разные пути исцеления людей. Есть с помощью тела, с помощью душевной части. То есть по разным путям можно исцелить человека. И вот в исламе есть, у каждой религии, наверное, есть такое, есть там действительно. С помощью святых молитв, писаний лечить можно душевные болезни определенные, даже физические болезни. И вот мусульманское духовенство, в их обязанность входила лечить от сглаза, от каких-то легких болезней. То есть они могли молитвой, то есть чтением Корана, чем-то помочь, помолившись за человека, попросить у Аллаха исцеления этому человеку. Но были специалисты в этой области, которые они прям специализировались. В такой-то деревне живет такой-то, туда мы отвезем, да? Да, люди специально знали, там живет такой-то имам, который хорошо знает эту тематику, лечит людей с помощью молитв.
и все туда шли. Это были обычно ишаны, то есть ишаны, суфийские какие-то наставники, у которых это очень легко получалось с помощью Всевышнего. Да, есть, а в истории остались имена вот этих? Естественно, да, вот, да, это очень интересно. И деревни, и кто? Да, вот, например, на Буинском уезде жил такой Фахруддин Ишан Нурлати. Этот человек был самым известным в горной части Татарии, скажем, в Среднем Поволжье, духовным наставником. К нему очень много шли для исцеления, для получения советов. То есть он одним своим дуновением, чтением молитвы человек выздоравливал. То есть настолько было. Ну, там люди не могли, допустим, детей родить, нет детей. Бесплодие. Шли к этим ишанам, то есть таким специалистам духовным, то есть они молились, там читали определенную молитву, говорили, пей это, делай это, то есть они уже потом исцелялись, то есть у них и появлялись дети, и выздоравливали. То есть они играли довольно важную роль в этом плане, то есть в плане духовного исцеления. Ну и сейчас, в принципе, отдельные представители духовенства это практикуют. Ну, в Казани, это не массовое явление, это штучно. То есть это одаренный какой-то человек должен быть с рождения. С даром, да, каким-то. Да, или сам достиг того уровня, путем образования, совершенствования себя. Ну, еще вот в тексте, в вашей докторской, в конце там пункт идет конфликты в среде духовенства. То есть, насколько вот они были распространены и главные причины были? Ну, мы все люди, а люди все ошибаются. Ну, потом исправляются, конечно. И среди мусульманского духовенства, несмотря на то, что они были очень дружным классом, то есть клановым, скажем так, происходили конфликты. И причин это было несколько. В первую очередь, это идеологическое, академизм, джидинизм, да, как раз реформный период. Одни были консервативны, одни были более либеральные. Их взгляд, конечно, приводили к конфликту определенный период времени. А в чем выражалось? Внешне это как? Ну, внешне выражалось то, что одни защищали, что нужно жить по-старому, это европейские культурные достижения не принимать, то есть жить старыми одеждами, старой формой, патриархальными прямо условиями. Совсем законсервироваться. Да, очень консервировано, то есть и не музыки, и не одежда, и вообще не общаться, таким очень ограниченной формой жить. То есть, так жили они, в принципе, это после завоевания Казанского ханства, только таким способом они выжили, сохранили себя как нацию. Да. Замкнулись вообще. Да, замкнулись внутри, и они такой консервации, они выжили столько столетий от такого насильного крещения. Да. А вторая половина, то есть либеральная часть, скажем так, джихадисты, они более говорили, что необходимо изменение мира происходит, тут уже автомобили, самолеты летают, надо открываться миру и принимать мировой опыт полезный, то есть развивать и культуру. Не на конях, а на поезде ездить, да? Да, то есть фотографироваться, допустим, Марджани первым сфотографировался, то есть сломал стереотип. А консервативная часть, она противилась, то есть это не то, это новое что-то. Это харам, да, запретное. Это одна из причин. Другая причина, внутри одного прихода, первый старший имам, младший имам, то есть между ними могли быть поколенческие уже, да, вещи? Да, то есть, допустим, внутри за исполнение каких-то обрядов, не могли, в определенной степени договориться. Да, экономически. Да, видимо, экономического мотива иногда возникало. Еще там до революции было четко разделено приходы, 200 приход человек, душ здесь, то есть, и здесь 200. То есть муллы не должны переходить в конкурирующую деревню? Не конкурирующие, а в соседнем приходе не должны были исполнять обряды. То есть это было разделение сфер влияния, да? Это было четко законом объяснено. Поэтому третий конфликт это между приходами. Да, приходами, если допустим, нарушали территорию, сферу влияния. Четвертое может быть еще конфликт, зависть в определенной степени. То есть у человека может возникнуть такой момент. Духовная болезнь, скажем, да? Болезнь, это у многих, и у современных людей много таких, из-за зависти происходит конфликтов. И в то время тоже встречалось такое. То есть, допустим, один имам, он был более активным, работал над собой, старался, работал. Второй был более ленивым. И, естественно, у этого первого авторитет был высоким в одной же деревне, да?
А второй, он, естественно, он завидовал как-то, вместо того, чтобы работать над собой, он мог как бы мешать этому человеку. Есть же даже стереотип, что как бы, среди татар вот эта болезнь зависти очень распространена, то есть она еще с тех времен получается. Ну, это у всех народов есть зависть, это как бы, когда... Есть же белая зависть, есть черная зависть. Белая зависть у всех есть, она, в принципе, мы видим более успешного человека и хотим тоже подтянуться, да. Но слабый человек, допустим, он еще в детском возрасте, скажем, на психологическом, он черной завистью смотрит уже. То есть он видит то, что он не успешный, он виноват тот успешный человек. Если не будет успешным человека, я буду успешным. Как бы вот, ну да, да. Такой вот детская позиция, детская позиция может быть у людей. Это тоже могло быть, особенно это было характерно самым известным духовным деятелям. То есть они получали огромную популярность среди народа и автоматически, раз ты стал популярным, автоматически у тебя недоброжелатель и появляется доброжелатель. Это вот плюс и минус, это жизнь. Это жизнь, да. Да. Вот у Марджанет же огромная личность была, то есть это самый популярный, выдающийся. Ему посвящали столько трудов, да? Да, столько поэм его, у него имя посвящено. А столько у него было тоже недоброжелателей, то есть которые завидовали как бы его положению, богатству, знаниям. Доносы писали, я так понимаю. Ну, это не без этого, да? Да, человеческие. Да, ну, они все как бы нормальное состояние общества, то есть надо этому как бы привыкать. И раз ты хочешь стать известным, популярным, авторитетным, то и прими, пожалуйста, вот такой. Ну да, это ноша, это прилагается, к известности прилагается. Да. Ну, огромное спасибо за... Еще один момент, наверное, тоже это причины. Могли бы отходы от традиционного ислама, допустим, какие-то моменты тоже могли быть привести к конфликтам, допустим, некоторых... Ну, в принципе, мусульманское духовенство, оно было полностью, скажем так, исповедовал традиционный ислам, то есть в рамках этого жило, то есть и система образования на этом выстроена. Но в начале 20 века появляются какие-то вот реформистские идеи, пришедшие из там Востока, вот эти реформаторы. Условный салафизм, ну, допустим, Мухаммад Абдо был такой, Джамалдин Афгани, да, такие реформаторы, которые они считали, что ислам это уже отстал, надо его формировать, все такое. Вот такие идеи, они приходили сюда тоже, на татарское общество, и появлялись там несколько таких люди нетрадиционных взглядов. Да, появлялись такие идеи, допустим, надо реформировать Москву, убрать его, суфизм надо убирать, ну, все такие идеи. Естественно, духовенство традиционно этих людей как бы по-разному ограничивало, да, критиковало. Вот Иш-Мухаммед Дин Мухаммедов, да, он самый ярый представитель, как раз они вот конфликт с этим Абдулла Буби. Абдулла Буби, это руководитель Иш-Буби Мадресе, он был каким, ну, реформатором, скажем, философом мусульманским. И вот у них прям ярко это встречается в конфликте. Жесткий конфликт. Да. То есть, ну, естественно, традиционный он сохранялся, взгляд ислама, и благодаря этому народ жил спокойно, таких сект особо не было. Допустим, была секта такая ваисовская, то есть против этого тоже духовенство боролось, разъясняло населению, она вот такую широкое распространение не получила. То есть, ну, там осталась секта, да? Да, осталась секта, она узкая, и еще государство его и ликвидировало практически потом уже. Вот, в этом плане как бы мусульманское духовенство выступало как идеологами татарского народа, благодаря которой народ сохранялся, развивался и просвещался. И я думаю, и в нынешнее время у нас идеологов нет особо в нашем народе, и они вот духовные деятели в каждом народе, они будут также выступать в качестве идеологов, воспитателей народа и просветителей, то есть благодаря которым будут сохраняться традиционные ценности и спокойствие, мир в обществе. Огромное спасибо за интервью. Ну, последний вопрос. Просто вы доработали докторскую, доработали биографию Нургали Хасанова. Дальше какие планы? Кто? Издать докторскую работу, книги. То есть вот это, да. Ну, имел в виду темы, может, еще. И еще защитить его, конечно, в первую очередь. У вас еще... Осталась защита. А когда у вас защита? Ждем. Ждем, результаты проверки.